Всем привет! Сегодня я с вами опять, Дарина, да. Как вы меня помните, очень долго, придолго не было видео, потому что были проблемы. Сейчас я вам покажу мой пеленальный столик. Это для кукол, но пока что у меня только есть мартышка Сэнди. Да, я ее назвала Сэнди. Она там спит, ладно. Вот мой столик. Вот так он выглядит. Это я у себя на даче, да. Э -э давайте начнем отсюда. Здесь пеленка. Э -э сложно где пеленаю. Ну, пока что так оно выглядит. Сложена пеленка. Дальше. Здесь цветок. Этот цветок не настоящий, искусственный всего лишь. Вот сам цветок снимается. И есть еще один, вот такой. Два цветка я одеваю желтый, потому что мне этот цвет больше нравится. И он, как бы, видите, ярче цвет, чем вот этот. Как-то мне вот тут больше нравится. Ой. Ничего там не поломалось. Подождите, я поставлю. Ну вот, оно так вот выймается вот из горшочка. И чудесно. Вот так. Дальше вы уже заметили памперсы. Давайте тогда продолжим с памперсов. Это памперс от Baby Burn. Я нашла пока что. Памперсы потом купим новые, потому что зачем тратить. Это такие памперсы. Sleep Play. Вот здесь котенка. А сейчас на моей сети одет с мартышкой. Такой же, только с мартышкой. Это от Baby Burn. Потом я куплю. Дальше я забыла еще показать. А, здесь э, вешалочка такая маленькая. На них плазунки висели. Но как бы сейчас э, Сэнди в плазуночках, поэтому... И в кофточке, в которых еще ходила только я. Да, когда была маленькая. Но мне сейчас 10 лет с половиной. Как бы. Это типа такие продавались носки. Такие и для и для нас такие же продаются, только большие. Вот, а для них такие малюсенькие, с таким же рисунком, узорчиком. Дальше вот это я вам забыла показать. Вот видите, вот эта темненькая, там идет часть. То есть это все присыпка. Здесь шампунь детский, витаминный. С первых дней жизни. Вот. Не знаю, не фиксируется, что-то не хочет. А, ладно, то есть сейчас я вам покажу, раскрою это. Вот даже можете видеть, как бы оно белое есть. Вот. На самом деле это не присыпка, это я поняла. Я думаю, что присыпка как бы ну, для них все равно ничего не дает это так специально чтобы было как бы по-настоящему поэтому там мука ну, не знаю как то пришло в голову сразу дальше здесь есть три вот таких вот отделения первый второй и маленькое третье в первом отделении все для типа для самого главного Здесь соски лежат. Вот это одна соска с э, мартышки моей. А вторая соска тоже в таком же лежит. Только не мартышки, а просто так. Дальше здесь лежат такие расчески. Это э, чтобы шерсть расчесывать. Это так, с под щетки, потому что у меня как бы еще нет таких специальных щеточек. Я сейчас ведь за городом, и поэтому я взяла, что было. Такие расчески тоже. Дальше это типа как бы медалька и мочалочка для промокания. Сейчас я все это быстренько сложу. Ой. Чтобы сюда... Вот сложила. Дальше второе отделение. оно самое большое, там много чего. Там игрушки, вот этот мягенький глиняный человечек, бананчики, которые она может состить, типа как, не знаю, любит их. Колечко, которое я сделала. Всякие ботиночки, игрушки. И цветок вот тут. Дальше третье отделение. Оно меньше всех. Это э, повязочка, но ну, на голову мартышки. Может и подойдет, а может и нет. Да, подойдет, я уже, да, она растягивается, я знаю. А дальше есть такая повязка. Такая повязка, ну, м -м, можно и поясок делать, или еще. Эта повязка есть красная, она потолще. Лента такая. И она и на голову сразу завязала потому что она одевала, примерила сразу. Дальше. Есть такая, есть типа вот браслетик сейчас. И есть заколка собачка. И вот эта вот лента блестящая. Она может завязываться куда хочешь. Сейчас я хочу все это или это мне как-то сложно. Короче, ладно, потом это все сделаю. Ну, и в этом видео еще я хочу вам показать. Думаю, успею. Быстренько покажу вам ее кроватку. Кроватку и ее манежек. Давайте приступим. Сначала к манежику. Вот это манеж. Сейчас я вот так вот сделаю. Вот так вот выглядит манеж. Здесь синие такие, как бы, ручки, чтобы можно было открывать. И крышка, вот такая розовая. Она закрывает это. Здесь мышка, там везде мышки тоже. А здесь я положила подушку, чтобы она могла упираться, ей не было больно, ну, сидеть так, знаете, здесь вот. Твердая. Дальше это здесь игрушки. Это ее такая погремушечка, с которой она любит играть. Дальше это ее кукла. И вот сейчас вот. И куколки-штаники. Я нашла типа так. Сделала, что это будут ей, потому что эта кукла маленькая, ей штаники подходят. Не такая, как Сэнди. Ладно, дальше. Вот наша малютка. Я сделала на ней влог. Я уже вам вроде бы говорила. И моя красавица. Вот эти штанишки. И эта кофточка. Это же просто прелесть. Штанишки вот такие вот. Невероятно, не что я такая была. И вот такая вот моя кофточка. Сэнди такая лежит. Да. Ладно. Здесь вот ткань такая, вот там, простыночка. Здесь полотенце я пока что сделала. Ну, я же говорю, с чего было, с того и сделала. Не знаю, просто так быстренько играть хотела. Здесь лежит кролик. И это подушка, которую я сама сшила. Вот это. Там даже вот швы есть, как бы. Не чуть-чуть. Ну ладно, Влог в следующей серии. Здесь такой колобок. Давайте тогда. Всем пока. Я рада была вас, наверное, и вы рады меня видеть, что наконец-то у меня настройки стали. Ладно, давайте. Всем пока-пока. Я вас очень люблю.